Шістнадцять година 4 часа дня, і ми говорим вам знову Hello, Ми говоримо та зомбі голосом, тому що у нас зараз є много цікавого спеціально для вас, дорогі офісні зомбі. Скільки коштує на дорожче у світі бренд, як не потрапити у лапи кофісним зомби, а також як перестати чекати на зарплати і почати жити ці психологічні і стартаперські питання? Ми будемо задавати нашій іменинниці. Так у нас дівчина, яка святкує сьогодні своє день народження. Тетяна Яїцька, организатор фестиваля офисных зомби «На дни 2». Це креативный ивент для тех, кому добре знакомы тонкощі рабочих будней у задушливых кабинетах. привет тебе! Спасибо! Привет! Так, ты рассказала о том, как идея зарождалась. Да. Рассказывай теперь о том, как все в самом начале начиналось. Какие фейлы были на твоем пути? А, фейлов еще не было. Они, mm -hmm. как правило, случаются за два дня до фестиваля. Я mm -hmm. вот подозреваю, что у нас будет что-то не то с вольером для фрилансеров. Mm -hmm. У нас будет вольер для фрилансеров, и там yeah. будут сидеть кролики. И может, каждый может убедиться, что фрилансеры белые и пушистые, их можно погладить, они классные, ah. что с ними можно работать. Так вот, кролики. Да, это это круто, но мы же не понимаем, какого размера нужно построить ограду, чтобы они не выпрыгнули. И вот мы сейчас общаемся с людьми, с профессионалами, задаем такие странные вопросы. Элита шоу бизу будет такое шоу в якости зомби выступать? У нас будет три сцены. Одна электронная подземная, под землей, в бункере. Ооо, будет, будут вообще... Это как там будут да, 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 да. да Всякие прекрасные группы, то есть лайвы электронные mm -hmm. будут. И там можно будет вообще отлично даже день провести. У uh -huh. нас uh -huh. будет этно-сцена на поляне дауншифтеров. У нас еще будет главная сцена, где будут рок-инди-группы, а в финале оркестр с о -о -о. срок хитами два дня подряд. Кто тебе помогает в организации? Ну, у нас есть небольшая команда, мы держим их тоже, в вольере для кроликов, тестируем заодно его, могут ли они выбраться? Но что команда вообще-то фрилансеры. А спонсоры есть люди, которые помогают материально? Я очень надеюсь, что что-то будет, потому что нам надо как-то самоокупаться. Как вы понимаете, три сцены поставить и все остальное так... это. А, а сколько что в хит на фестивале? А, если вы успеете до 27 числа купить билет и немножечко под зомби закосите, то взрослый за 39 гривен может гулять два дня. Два дня. Дети до 13 лет бесплатно. А то что... есть э, мы не зарабатываем, мы пытаемся это просто все окупить. А как, как можно закосить под зомби? Что нужно Сане сделать для того, чтобы он прокатил под зомби? Ну, мы выложили лукбук на mm. наши официальные страничке. Каждый сможет зайти посмотреть, что The ему подходит. <laughs> да, да. У нас еще будет обязательно стоять самодельный аквагрифм. і можна загріміватися перед каси на території фестивалю. Ми зараз виходимо на вулиці Кива для того, щоб поспілкуватися, хто що знає про фестиваль зомбі культури, так би мовити, офісних працівників зомбі, і взагалі що збираються вони потрапити на цей івент. Это телеканал М1. Скажите, пожалуйста, вы когда-нибудь работали в офисе? Да. Нет. Так, конечно. Нет. Скажите, пожалуйста, кто такие офисные зомби, на ваш погляд? Мабуть, Планктон, который работает в офисах. Работает с ранку до ночи и ничего, кроме офиса, не видит. Десять часов он на рабочем месте приходит, выполняет свою работу, перерывается на обед, ничего не делает полезного для общества. Чули про такое явление, как фестиваль офисных зомби? Нет. Не слышала. Ни разу. Да, так я буду. Слушай, а еще, вот несмотря на все происходящее, э, я знаю, что там должны быть да, какие-то тренинги. Вот я слышала про тренинг о том, как научиться не ждать 5 числа зарплаты, а в таки начать жизнь здесь и сейчас. Так? У нас будут лекторы, реально какие-то крутые там коучи, чар-звезды. Mm -hmm. И вот они будут это объяснять uh -huh. и общаться с людьми. И даже вот их учить, не просто там рассказывать, mm -hmm. сейчас я вам расскажу, что там. У нас еще будет интересный тренинг, связанный там с йогой. Да, вот человек сидит у него там с позвоночником не очень uh -huh. за столом, а вот нам расскажут, есть стол и как можно заниматься йогой прямо на рабочем месте. Uh -huh. Какая главная цель фестиваля? А, цель такая, чтобы все пришли, uh -huh. произошел небольшой маскарад, когда что-то кто-то там накрасится, приоденется, все повеселились от души, провели день на свежем воздухе. То есть мы сделаем так, что человек не будет понимать почему, uh -huh. но он станет счастливее. Твой девиз успеха вот если коротко, лаконично. Придумывать, изобретать и не бояться. Постоянно пробовать что-то новое. Вот июльский фестиваль – это еще один мой страх, который мы, надеюсь, тоже как-то осуществим. Да. И, у все и всем тем зомби, которые нас смотрят, обоих, которые сказать, как же не офисным зомби. Чтобы не стать зомби, нужно убить в себе зомби. А если вам не хочется убить в себе зомби, растите его, поите, кормите. Пусть он наслаждается жизнью. Из кулера офисного, да? Да, да, да. Кстати, да, у нас есть одна идея с кулером. Надеюсь, получится все-таки, чтобы в одном из кулеров была не только вода. Она сумасшедшая, ребята. Она была сегодня в нашей студии день своего рождения была у нас прекрасная. Спасибо. тебе большое. по все зомби, офисы и не только поклоняются тебе не в этот день, да вообще и всегда. И крутых фестивалей тебе. Спасибо, Спасибо вам большое. Тем часом я звертаюся саме до вас. Так, до тебя особисто. Отже, вирішую долю молодых, але дуже перспективных стартапів. Вони чекають на твій визначальний голос на IDX, на Три Найкращие проекта, утры из стартового капитала видно с в одному. А уже через час мы снова ждем вашей ауденции для того, чтобы вещать о том, сколько стоит бренд Apple. Наибольшего светит деревянная скульптура. Робот гепард, умеющий перепрыгивать в преграды. Викторина mm -hmm. Видламика и та премьорсия H2. H2O. бай <laughs>